Так, ребята, всем привет! Отгадываем загадку. Я не знаю, что это, и хотелось бы у вас узнать. Вот смотрите, вот мы катимся. Специально двигатель выключил, для того, чтобы слышно было. Слушаем звук в передней подвеске где-то. Оп, хруст. Слышите? А ну вот, если мы делаем вот так, мы его слышим. Но как только мы подостанавливаемся или делаем полную остановку, мы не слышим ничего. Абсолютно. Если мы выйдем на стоячем автомобиле, будем ее шатать, слышите, мы ничего не слышим. С чем связано данный звук? У меня единственное подозрение — это шаровое, но как связать стук в шаровой или скрежет, я не знаю, как это назвать, это не стук, потому что я все передергал, там ничего не стучит, скорее всего скрежет где-то. Как связать скрежет шаровой с движением автомобиля? Вопрос. По сайлентблокам тоже нельзя ничего сказать, потому что новые рычаги, полиуретановые сайлентблоки. Только все установлено, еще не может ничего скрипеть по сайлентблокам. По рулевому, было бы это рулевое, мы бы это слышали бы на стоячем автомобиле. Рулевое абсолютно без каких-то люфтов, звуков и так далее. Вот вопрос. Напишите в комментариях, ребят, кто знает, куда лезть. Стучит, скрежетит именно во время движения. Нажимаю на тормоз, думал, может, тормоза. Во время движения нажимал на тормоз, держал, ничего, то есть с тормозами не связано. Что это? На маленьких ямках оно скрежетит. Либо на повороте, то есть я если поворачиваю в какую-то сторону, немножко может скрежет или вот это постукивание быть. Если руль держу ровно, все нормально, ничего не стучит. По ямкам, не по ямкам, куда ни крутишь руль, вот если ровно едешь, по какой бы плохой дороге ни ехал, стука, грюка нет. Только когда поворачиваешь. Вопрос.